Всем привет, с вами Або ТВ. Мы оказались в парке дружбы народов, чтобы клево развлечься и снять репортаж о летних видах спорта. Начнем сначала с фрисби. Ну конечно мы не забудем о пляжном футболе. А еще в парке есть вот такое развлечение. Это водный велосипед. Суперекстремальним літнім відео спорту. О, вейкборд! У вас, напевно, виникло запитання, що таке вейкборд? Саме слово походить з англійської вейк слід катера на воді, та борд дошка. Как видите, вейкборд напоминает своим видом доску для серфинга, скейт и сноуборд. Сноуборд он напоминает своими ботинками, прикрепленными к доске. Дошку мы раздавили. Час узнать, что с ней делать. Тобто, есть, в суть вейкбординга? А суть в том, что вейкбордист тянет трос, а він в этот час выполняет разные трюки. Кстати, можно сказать, что у вигборда много общего с серфингом, потому что э, вигборд имеет тот же смысл, как и у серфинга. Ловить волны. Здравствуйте, меня зовут Никита. Привет, меня зовут Юра. Очень приятно познакомиться. А зачем вам нужны вот эти костюмы? А, костюмы. Э, ну, смотрите, если погода. Холодная, а вода теплая, то в принципе в воде вам будет тепло, но когда вы будете ехать на вейкбординге, то вам будет холодно. Вот костюм, во-первых, спасает от холода, от ветра. Я вот решила заняться вейкбордингом. С чего надо начать? Ну, в первую очередь надо начать с того, что мы подберем под тебя инвентарь. То есть это доска, это спасательный жилет и шлем. И э, начнем с теоретических, э, скажем так, с теории, да, что надо знать, какие правила надо соблюдать на воде. После этого мы расскажем, как, э, ну, какая техника именно подъема из воды, и будем это все пробовать. Як вже сказали, є декілька видів вейкборду. Перше, коли спортсмена тягне за собою катер. Друге. Є спеціальні установки. А я дізнався, те, що одна шведська компанія розробила вейкборд, в якому вбудований мотор. Завдяки цьому вона самостійно розганяється до 45 кілометрів. Хіба це не диво? Верите, но самой маленькой вейкбордистке было всего 4 года, и это рекорд. Вейкборд это реально круто, но я чувствую, что надо подкрепиться. Ура! Настало время для нашего пикника! Какой вид активного отдыха вы выберете? Ваше дело, но сегодня мы узнали о вейкбординге. И кто знает, может вы будете следующей звездой этого спорта. С вами были ведущие Абот ТВ. Всем пока!